Я тебя поздравляю! По ты же... Спасибо, и впервые мы показали мне какой большой плазму. Как тебе? Здорово. Ну, я смотрел на таком небольшом экранчике, а здесь вообще Я даже показала, что ты немного прослезился. Да, я плакал. С студии. в студию. Ну, да нет, ты что? Ты знаешь, просто, ну, как бы мужская лирика, она на самом деле... Мужчины же в последнее время боятся петь о таком, о чувствах, вот. Нет, а ну а... да. Файл, как тебе нет, кажется? Файл, файл. Да. да. Ну, Моя вы... любимая песня. Да. А, нет, я не могу написать такую песню, ну, мог, ну как, могу не могу, не получается, Пробую. специально не пишешь? Рифмы такие у меня либо все, ну слишком такие нецензурные рифмы, либо слишком нецензурные. Слишком нецензурные. Я, кстати, видела там двух собачек, это не твои? А, знаю, нет, ты... это не мои собачки, у меня французики, очень классные такие еще они маленькие, одному 4, второму, вернее, одной 5, второму 4. Вот. вот. Интересные случаи, ну, интересные смешные были парочку. Что касается вот этих собак конкретно, сейчас вспомню. Мы снимали в частном доме, и там была такая лужайка и небольшой, ну, как бассейн, что ли. Ну, больше похоже на, большой, на маленькое такое болотце, знаешь, для рыбок. Mm -hmm. Таких золотых всяких. Вот, ну, э, видимо, это вот озеро там стоит уже лет так пять, и у не чистит, и там полно всего всего чего. И собака решила, что и жарко. И несколько... решила там. Искупилась. Да, а их же причесали, понимаешь, да, все помыли, да, они такие белые прибежали и все, и давай носиться по, по этому огороду. И одна из них нырнула, нырнула, вылезла и всех. Только загримировали девочку, она вся в этих вот пятнах, лицо тоже в грязи, опять все было. А, еще был смешной, ну как смешной, интересный для меня случай. Подготовился. Да, да, не знаю, просто, я, я просто знал, что ты задашь этот вопрос. А, когда снимали на реке, я решил, что мне тоже нужно за всем следить. Я взял катамаран, было две лодки, на лодке оператор и вот, соответственно, ребята. Ну я на катамаране рулевое управление было сломано, поэтому я как-то вот так ехал по этому озеру. А озеро где-то 3 километра длиной, наверное, ну, как речка, по сути. Mm -hmm. Вот, и когда мы доплыли до второго конца, вот эти 3 километра, я по педалю, у меня провалась цепь <laughs> на катамаране. То есть педали крутишь, а вот это вот... Что вот ты эти, вот я эти, поняла. Ну да, как жернова не крутится. Я ничего не делал. Я, как сказать, припахал человека, который возил оператора. Он привязал мой к этому ранцу Припахал. Лодке. Ну и я, соответственно, расслабился. Так, ну поехали. Кстати, а мы же пишем о том, что ты к нам придешь, и наша группа активная будет Морген ВКонтакте. Прислала тебе множество вопросов. Ты знаешь, их было действительно очень много. Мы выбрали таких самых активных. Да, и самые интересные вопросы. Да. Алия Панченко я яка у тебе заповітна мрія? А, в, в последнее время это где-то 6 месяцев. Я мечтаю все-таки дописать э, альбом. второй альбом опять. Что такие. с ним происходит? Каждом... Почему он не пишется? Распажи. Ну вот э, вчера позавчера и позапозавчера написал по песне, но если получится из них э, с, слепить одну, будет замечательно. Почему? Ты не, не по сериалам, да, да? да? Ты прям нравится. такой критик, критик сильно. А знаешь, со временем ты, э, ну, слушаешь там разную музыку, э, пишешь много текстов различных, и понимаешь, что вот то, что ты написал до этого, оно как-то лучше. Ну или переслушиваешь некоторые песни, которые должны войти в альбом, и вот это новое, оно либо не подходит, либо оно, ну, текстовая какая-то, знаешь, нагрузка очень. Не туда. Да. Дарина Весняк. Стас, каким персонажами из фильма ты хотел бы стать на один день? О, многими, знаешь. Когда, ну, смотр... вот Когда смотрел Гарри Поттера, мне, мечтал... мне мечталось стать одним из этих персонажей, Желательно <соценно> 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 плохим. Да. <соценно> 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 ну, когда был еще поменьше, я смотрел фильм «Сердце дракона», помнишь? Да. Мечтал, что у меня был дракон. Мечтал стать этим персонажем. И сейчас до сих пор мечтаю о драконе. Представляешь, как круто драконе на своем гитаре? А ты понимаешь? А так и серьезный человек. А так Так, в принципе, серьезный человек. Ирина Новоселова спрашивает. Как ты считаешь, в какой песне легче довести смысл? быстрой или медленной? Или разделяешь ли ты вообще Наверное, в разных, но я не вспомню сейчас... Такую быструю песню, да, веселую, в которой был какой-то очень сильный глубокий смысл. То есть Наверное, лирика, лирика, да, на что-нибудь такое за сердце ущипнуть, на слезы пробить. Как, знаешь, песня лук должна быть просто, да. чтобы человек плакал, чтобы... и все переживания выходили. Ну, мне кажется, песня должна быть оч... очищением каким-то, да? Алюня Полинчак спрашивает. Стас, почему ты никогда не улыбаешься на фото с поклонниками? Я просто пытаюсь делать вид, что я очень серьезный человек. Что да. Да, знаешь, кто-то делает губки уточкой, я делаю серьезное а, а ты делаешь серьезное лицо. Да, мне, мне кажется, это сексуально просто. Мой любимый вопрос. А От Светы Шекеря. Нет. Шикеря? А Який, яки, ну, я пытаюсь, який в тебе колер ручей? Подожди. И специально для Светы, посмотри, пожалуйста, в первую камеру. Да. Каким глазом? Света, будь зараз раздражу уважно и Стас, да. у нас же есть еще волшебный микрофон. Да, я вот как раз его взял. И я же знаю, что у тебя еще есть волшебная песня. Есть вот волшебная песня. Презентовать. Да, она не моя, но я так ее люблю, что выкупил на нее права даже. Класс. Вот. Эта песня очень жизнеутверждающая, и сейчас у меня такой период, когда жизнь входит в берега, и я желаю всем зрителям, чтобы их жизни тоже входили в берега. Вы поняли, как сказал? Все размеренно и правильно, и в нужном направлении. Ух ты! Фух. Стас Шуриц, пожалуйста, вот, начинай. С утра, конечно, это убийство, но я очень буду стараться. Давай. рвет облака пополам Ты где-то внизу и светит звезда не нам, а нам нужно успеть что-то сказать, знать бы что. сольется с твоим И ты узнаешь, согревая наши души Выкупая наши клятвы Жизнь ходит в берега Незаметно и не слышно После бури, как Жизнь ходит в берега Разрывая Наши цепи на Имели. Жизнь входит в берега, Заставляя думать прежде, чем оставить Все надежды, жизнь ходит в берега. Тень вылет в окно, Счастье твоих, тайну их. Свет, Чьих-то побед И наград Тень Это пятно Это рассвет Но бьется В копье Согревая наши души Выкупая наши клятвы Жизнь Плодит берега не слышно После бури, как жизнь Ходит в берега Разрывая наши цепи Наполняя наши меры Жизнь ходит в берега Заставляя думать прежде Чем оставить все надежды Жизнь ходит в берега Живее, жизнь ходит в берега, заставляя думать прежде, чем оставить все надежды. Жизнь ходит в берега. Стать Шуринс, да, доброе утро вам. Почему Лепс? Я не знаю, почему Лепс, я а знаю, почему песня. Почему песня? Сейчас, подожди, вот я <связь> Знаете, песня потому что очень классная. Песня просто очень классная. Да не а нравится так? мне песня, и у нее текст такой вот. Жизнь ходит в берега, прям, знаешь, иногда очень хочется, чтобы она вот так вот вошла в эти берега, и из них никуда не выходила. Но если будет разливаться, то только вот, не знаю, с целью оросить землю, знаешь, чтобы она стала плодородной. <связь> ну, как правило реки разливаются и приносят много несчастья. Вот я хочу, чтобы у людей всегда все было хорошо, чтобы все было размеренно, всегда. Вот. у меня в первую очередь, конечно. Спасибо большое. Я, кстати, желаю, чтобы у тебя тоже все было хорошо, размеренно, и чтобы ты чаще к нам приходил с премьерами. Стас, отдай микрофон. Стас, отдай микрофон, да. А мы продолжаем Гутен Морген. Это Стас Шурин. Спасибо тебе большое. Фотографируйся. Он улыбается, он умеет улыбаться. Да, да, да.